Меня зовут Маринет. Я обычная девочка, живу самой обычной жизнью. Но кое-что обо мне не знает никто. Это моя тайна. Чудо вокруг, лишь оглянись, лишь присмотрись, не пропусти. Чудо вокруг, лишь обернись, дружба, любовь уже в пути. Чудо вокруг. Может, пригласишь его в кино? Да, Тики, ты представляешь этот разговор? Привет, Эдриан, не хочешь пойти? Да. Вот именно, я не смогу. Как только я его вижу, у меня сразу подкашиваются ноги, и я падаю в обморок. Но, с другой стороны, если ты не будешь его видеть, ты сможешь нормально поговорить с ним. Наверное. Есть выход, Маринет. Называется телефон. Тебе только нужен его номер. Я знаю, у кого есть номер Эдриана. Ты наверняка превзошел себя, Тео. О, это честь! Я так хочу познакомиться с Леди Баг. Надеюсь, она подпишет фотографию, которая вдохновила меня. Ну где же они? Леди Баг и Суперкот уже должны быть здесь. Слушай, импровизация — это не твое. Читай по написанному. Но все учителя говорят, что я читаю без выражения. Так выучи текст. Все просто. У тебя получится. Только не импровизируй. Ясно? Забудь, у меня ничего не выйдет. Поздно. Уже набираю. Привет, это автоответчик, оставьте сообщение. Сработал автоответчик. Оставь сообщение строго по тексту. Привет. Автоответчик Эдриана. Это Маринет, у которой сообщение для тебя, конечно, ведь это твой телефон, так что... Позвони мне, до встречи, пока. Что? А что я должна была сказать? Привет, красавчик, это Маринет. Я хотела пригласить тебя в кино, но я настолько от тебя без ума, что могу говорить с тобой без заикания только по этому несчастному телефону. Ну, глупо же, правда? Чтобы прослушать сообщение, нажмите 1, чтобы стереть, нажмите 2. Жми 2. Сообщение сохранено. Всего хорошего. Все не так плохо, как ты думаешь. Ладно, плохо. Но ты же собиралась когда-нибудь ему признаться? Так или иначе, есть и плюс. Больше никаких секретов. Автоответчик записал все, что я наговорила. Подумаешь. Я назвала его красавчиком. Нельзя, чтобы он услышал это сообщение, Аля, иначе я сгорю со стыда. Ладно, у меня есть идея. Если сработал автоответчик, значит, Эдриан занят. То есть ты сможешь успеть добраться до его телефона. Интересно только, где он? На тренировке. Он на уроке фехтования, поэтому он мне не ответил. Урок закончится через 22,5 минуты. У тебя точно крыша поехала. Ты знаешь об этом? У вас одно новое сообщение. Пойду выпью воды. Я сейчас. Плаг, обжора. У тебя одно новое сообщение. Так, дай-ка проверить автоответчик. О, незнакомый номер и Нина. О, нет, мы опаздываем. Пора превращаться, Плаг. Смотрите! Привет! Сегодня открытие статуи Леди Баг и Суперкота. Совсем забыла. Я тоже. Так, ты вроде и не собиралась на него идти? Нет, точнее, да. Точнее, я забыла. Слушай, насчет телефона Эдриана. Найдем его после открытия. Если мы задержимся, то у Эдриана может закончиться тренировка, и он прослушает сообщение на автоответчике. Да, но я должна написать об открытии в блоге для девочек. Прости, Маринет. Не переживай, я справлюсь. Наверное. Точно? Да, конечно. Ладно, удачи, не делай глупостей. И не импровизируй. Леди Баг должна быть на открытии.
открытием. Да, но сначала Маринет нужно попасть в школу. И эта церемония в твою честь. Как раз моя честь сейчас и стоит на кону. Я успею все сделать за 5 минут, и мы сразу побежим на церемонию. Извини, Суперкот, но Леди Баг еще нет. Не переживай, она наверняка будет с минуты на минуту. А пока я справлюсь и без нее. Все равно я в нашей двойке главный. Я просто хотел попросить ее дать мне свой автограф. Она потрясающая, такая храбрая, умная. Она всегда всех спасает. Давайте начинать церемонию, может быть, тогда она появится. Подождите еще минутку, мэр Буржуа. Она придет, я это чувствую. Выпад! Защита! Выпад! Так, молодец! Шали! Сюда. Ух ты. И где же его шкафчик? Позвони ему, тогда и поймешь. Точно, Тики. Париж не мог не отблагодарить тех, кто защищает его от сил зла. Леди Баг и Суперкота. Можно сделать снимки для блога? Скорее, тренировка заканчивается. Вот он. Закрыто! Валя! Статуя потрясающая. Но есть одна неточность. Я выше Леди Баг. Она вообще не пришла. А я так хотел выразить ей свое восхищение. Рассказать, сколько сил и эмоций я вложил в эту статую. И если бы она узнала меня поближе, то увидела бы, сколько у нас общего. Мы оба занимаемся любимым делом. Слушай, не хочется тебя расстраивать, но вообще-то мы с Леди Баг пара. Уяснил? Правда? Да, одно целое. И что, интересно, она в нем нашла? Идут, забудь про телефон. Не могу, я еще не стерла сообщение. Нет времени, нам нужно появиться на церемонии открытия. Идем. О, да, ты Ноги отваливаются. Вот это у тебя здорово получалось. У меня никак не получается этот выпад. Ну что, дальше вам удобней. А мы в кино. Пара, значит. Ты не воспринимаешь любовь всерьез, как одно целое. Ты не заслуживаешь ее, а я да. Разочарован в Леди Баг и завидует Суперкоту. Идеальная формула для мести. Лети, мой маленький Акума, и вселись в него. Здравствуй, двойник. Мое имя Бражник. Если ты избавишься от Суперкота, то займешь его место, и Леди Баг станет твоей. От одной этой мысли хочется мурчать. Да где же он? А что ты на меня смотришь? Я его не ел, честно. Как же тут прослушать сообщение? Дом? Это Эдриан, он ищет свой телефон. Что если он его отследит, узнает, кто стащил, тогда меня арестуют за воровство, я проведу жизнь в тюрьме, и что самое страшное, так и не схожу с ним в кино. О, Маринет, надо пересмотреть приоритеты. Согласна. Иногда просто невозможно быть одновременно и Маринет, и Леди Баг. Привет, это автоответчик, оставьте сообщение. Наверное, оставил в зале. Я просто краду картину, не обращайте внимания. Надо снять на камеру. Экстренный выпуск новостей. В Лувре произошла невероятная кража. Видео очевидцев доказывает, что наглым воришкой оказался всенародный любимый герой Суперкот. Эта картина просто шедевр. Суперкот! Он взялся мне подражать, да еще и так бездарно! Спасибо, Джейди. А теперь о погоде.
Конечно же, у Эдриана крутой современный навороченный смартфон, и я не пойму, как он работает. Может быть, будет проще, если ты снимешь эти перчатки? Я оставлю отпечатки пальцев, но уж нет. Получилось? Почти. Я еще не стерла сообщение, но процесс уже идет. Ты что, стащила телефон? Да? Нет? Точнее, я хотела его вернуть. И вообще, где ты? Мне нужна твоя помощь. Я не могу. Жду подробностей об ограблении суперкота в Лувре. Что? Кто-то ограбил суперкота? Нет, подруга, ты что, не слышала? Суперкот пришел в Лувр и украл Мону Лизу. Средь бела дня. Наверняка скоро появится Леди Баг, и я не хочу это пропустить. Не волнуйся, я скоро приеду. Ладно. Суперкот способен на многое, но не на воровство. Пора перевоплощаться. Тигис, давай! Вау, спокойно, ребята! Вы нас перепутали. Тот вор мой двойник, а настоящий суперкот я. Можно осмотреть место преступления? Я умею находить улики. Животный инстинкт, знаете ли. Конечно. Пойдем со мной. Спасибо за помощь. О. Эй, я настоящий суперкот! Я гораздо круче, чем тот парень! Котенок в клетке. Повторяю, котенок в клетке. Мистер Мэр, это недоразумение. Наверняка этому есть объяснение. Котенок уже в клетке. Но вы же не будете держать его... Стоп. Доверьтесь профессионалам, у нас все под контролем. Спасибо за гостеприимство, но мне пора. Так что уточним еще разочек. Вы поймали не того кота! Суперкот уходит! Если он не виновен, тогда почему сбежал? А если бы вас обвинили, вы бы не сбежали? Требуется подкрепление. Повторяю, требуется подкрепление. Мы преследуем подозреваемого в ограблении. Суперкот, что происходит? Я не виновен, поверь, куколка! Хватит называть меня куколкой, за тобой хвост! Я найду настоящего преступника и спасу свой хвост! Ты не будешь его ловить? Доверяюсь профессионалам. За ним, скорее! Быстрее, за ним! Да, скорее! Хочешь знать мое мнение? В того вора вселился Акума. Это я уже понял. Видишь палочку от конфеты? Скульптор. Как я не догадался, его ревность была так очевидна. Его или твоя? Ха-ха, смешно. Ха. Попался двойник. Ха. Суперкот, где ты? Я нашел его. Кого? Моего двойника. Ничего не понимаю. Если бы ты пришла утром, ты бы знала, о чем я говорю. Так, просто скажи, где ты? Нет, это наше с ним дело. Я сам в это влез и сам разберусь. Кот? Кот! Кот в мешке? Катаклизм! Не понимаю, и что Леди Баг в тебе нашла? Глупец, ты так легко попался в мою ловушку. Не это ищешь?
По какому ответить? По моему или по моему? Скорее, Леди Баг, я поймал двойника. Он в мастерской Тео Барбо. Буду через полминуты. Не приходи сюда, Леди Баг! Это ловушка! Поздно, кот. Она сейчас придет. Таков и был мой хитрый план. Ее не провести, она меня знает. Я тоже тебя хорошо знаю. И теперь она будет любить меня, а не тебя. Любить? Ты прав, она любит меня. Вот почему она отличит, кто из нас настоящий. Хватит болтать. Достань мне талисман суперкота. Ага! Наконец-то! Суперкот, он правда похож на тебя? Потому что это и есть я! А где его Акума? В кольце, естественно. Снимай его. Она сейчас сделает всю работу за нас. Какая ирония. У вас с ним даже одинаковые силы. Поразительно, да? Если не веришь, что настоящий суперкот я, спроси его о нашей любви друг к другу. Я когда-нибудь тебе врал, куколка? Я надеюсь, ты не рассказал ему о нас? Что? Что мы с тобой кое-что друг другу пообещали. Нет, конечно. Обещания не было. Двойник-кот. Я люблю тебя и гораздо сильнее этого оборванца. Лжецы всегда проигрывают. Суперкот меня часто бесит, но он мне не врет. Спасибо за комплимент. Наверное. Скорее, хватай талисман! Не достанешься мне, так не доставайся никому! Катаклизм! Пора заканчивать. Супершанс! Это ложка? И что же мне теперь с ней делать? Прекрасно, миледи. Где его Акума? Снимок в кармане. Давай скорее. Ты обратишься раньше меня. А он неплох. Могла бы и промолчать. Я же говорил, что лучше него. Ну а я лучше вас обоих. Эй, это же я! Он врет! Я настоящий! Ну теперь вы меня оба бесите. Покажите кольца. У кого сколько подушечек, а? Суперкот, нападай! С радостью, люблю подраться. Пора нам ловить Акуму. Больше ты не сможешь творить зло, Акума. Пора изгнать демона! Попался! Пока, лети, бабочка. Чудесная Леди Баг! Ай,
правда котик. Как же я рад, что ты можешь отличить меня настоящего от подделки. Когда я поняла, кто из котов правда в меня влюблен, стало проще простого. О. Помоги этому бедняге. Он влюблен в тебя по уши. А? Так же, как и я в тебя. Как я тут оказался? Леди Баг? Прости, что не смогла прийти утром, Тео. А ты дашь мне свой автограф? Ну, конечно, статуя получилась такая красивая. Ты уловил мое настроение. Большое спасибо. И не волнуйся, я знаю о вас с суперкотом. Переживу. А? Я его не нашел. Чтобы прослушать сообщение, нажмите 1. Чтобы стереть, нажмите 2. Угу. Сообщение стерто. Знаешь, а я скажу ему, что нашла его телефон. Вот и разговор завяжется, так ведь? А потом я приглашу его в кино. И это правильно. А может, ты его обронил? Ну, значит, кто-то в мужской раздевалке его нашел. Давай. Я проверял автоответчик во время тренировки. О, мой телефон! Я же проверял сумку миллион раз. Да расслабься ты. Придумал. Давай сегодня сходим в кино. Эй, ребята, а можно пойти с вами? Конечно. И Нина. О, нет! Мы опаздываем! Пора превращаться, Плаг! Смотрите! Привет! Сегодня открытие статуи Леди Баг и Суперкота. Совсем забыла. Я тоже. Так, ты вроде и не собиралась на него идти? Нет, точнее, да. Точнее, я забыла. Слушай, насчет телефона Эдриана. Найдем его после открытия. Если мы задержимся, то у Эдриана может закончиться тренировка, и он прослушает сообщение на автоответчике. Да, но я должна написать об открытии в блоге для девочек. Прости, Маринет. Не переживай, я справлюсь. Наверное. Точно? Да, конечно. Ладно, удачи, не делай глупостей. И не импровизируй. Леди Баг должна быть на открытии. Да, но сначала, Маринет, нужно попасть в школу. И эта церемония в твою честь. Как раз моя честь сейчас и стоит на кону. Я успею все сделать за 5 минут, и мы сразу побежим на церемонию. Извини, суперкот, но Леди Баг еще нет. Не переживай, она наверняка будет с минуты на минуту. А пока я справлюсь и без нее. Все равно я в нашей двойке главный. Я просто хотел попросить ее дать мне свой автограф. Она потрясающая, такая храбрая, умная. Она всегда всех спасает. Давайте начинать церемонию, может быть, тогда она появится. Подождите еще минутку, мэр Буржуа. Она придет, я это чувствую. Выпад защита! Выпад защита! Так, молодец! Шали! Сюда. Ух ты! И где же его шкафчик? Позвони ему, тогда и поймешь. Точно, Тики. Париж не мог не отблагодарить тех, кто защищает его от сил зла. Леди Баг и Суперкота. Можно сделать снимки для блога? Скорее, тренировка заканчивается. Вот он. Закрыто. Валя! Статуя потрясающая. Но есть одна неточность. Я выше Леди Баг. Она вообще не пришла. А я так хотел выразить ей свое восхищение. Рассказать, сколько сил и эмоций я вложил в эту статую. И если бы она узнала меня поближе, то увидела бы, сколько у нас общего. Мы оба занимаемся любимым делом. Слушай, не хочется тебя расстраивать, но вообще-то мы с Леди Баг пара. Уяснил? Правда? Да, одно целое.
Что, интересно, она в нем нашла? Идут, забудь про телефон. Не могу, я еще не стерла сообщение. Нет времени, нам нужно появиться на церемонии открытия. Идем. О, да, ты Ноги молодец. отваливаются. Вот это у тебя здорово получалось. У меня никак не получается этот выпад. Ну что, взяли в шаг? Дальше вам удобней. А мы в кино. Пара, значит. Ты не воспринимаешь любовь всерьез, как одно целое. Ты не заслуживаешь ее, а я да. Не это ищешь? По какому ответить? По моему или по моему? Скорее, Леди Баг, я поймал двойника. Он в мастерской Тео Барбо. Буду через полминуты. Не приходи сюда, Леди Баг! Это ловушка! Поздно, кот. Она сейчас придет. Таков и был мой хитрый план. Ее не провести, она меня знает. Я тоже тебя хорошо знаю. И теперь она будет любить меня, а не тебя. Любить? Ты прав, она любит меня. Вот почему она отличит, кто из нас настоящий. Хватит болтать. Достань мне талисман суперкота. Ага. Наконец-то. Суперкот, он правда похож на тебя? Потому что это и есть я. А где его Акума? В кольце, естественно. Снимай его. Она сейчас сделает всю работу за нас. Какая ирония. У вас с ним даже одинаковые силы. Поразительно, да? Если не веришь, что настоящий суперкот я, спроси его о нашей любви друг к другу. Я когда-нибудь тебе врал, куколка? Я надеюсь, ты не рассказал ему о нас? Что? Что мы с тобой кое-что друг другу пообещали? Нет, конечно. Обещания не было. Двойник-кот. Я люблю тебя и гораздо сильнее этого оборванца. Лжецы всегда проигрывают. Суперкот меня часто бесит, но он мне не врет. Спасибо за комплимент. Наверное. Скорее, хватай талисман! Не достанешься мне, так не доставайся никому! Катаклизм! Пора заканчивать. Супершанс! Это ложка? И что же мне теперь с ней делать? Прекрасно, миледи. Где его Акума? Снимок в кармане. Давай скорее. Ты обратишься раньше меня. А он неплох. Могла бы и промолчать. Я же говорил, что лучше него. Ну а я лучше вас обоих. Эй, это же я! Он врет! Я настоящий! Твор мой двойник, а настоящий суперкот я! Можно осмотреть место преступления? Я умею находить улики. Животный инстинкт, знаете ли. Конечно. Пойдем со мной. Спасибо за помощь. О. Эй, я настоящий суперкот! Я гораздо круче, чем тот парень! Котенок в клетке. Повторяю, котенок в клетке.
недоразумение. Наверняка этому есть объяснение. Котенок уже в клетке. Но вы же не будете держать его... Стоп. Доверьтесь профессионалам, у нас все под контролем. Спасибо за гостеприимство, но мне пора. Так что уточним еще разочек. Вы поймали не того кота! Суперкот уходит. Если он не виновен, тогда почему сбежал? А если бы вас обвинили, вы бы не сбежали? Требуется подкрепление. Повторяю, требуется подкрепление. Мы преследуем подозреваемого в ограблении. Суперкот, что происходит? Я не виновен, поверь, куколка. Хватит называть меня куколкой, за тобой хвост. Я найду настоящего преступника и спасу свой хвост. Ты не будешь его ловить? Доверяюсь профессионалам. За ним, скорее! Быстрее, за ним! Да, Скорее, скорее! Хочешь знать мое мнение? В того вора вселился Акума. Это я уже понял. Видишь палочку от конфеты? Скульптор. Как я не догадался, его ревность была так очевидна. Его или твоя? Ха-ха, смешно. Ха. Попался двойник. Ха. Суперкот, где ты? Я нашел его. Кого? Моего двойника. Ничего не понимаю. Если бы ты пришла утром, ты бы знала, о чем я говорю. Так, просто скажи, где ты? Нет, это наше с ним дело. Я сам в это влез и сам разберусь. Кот? Кот! Кот в мешке? Катаклизм! Не понимаю, и что Леди Баг в тебе нашла? Глупец, ты так легко попался в мою ловушку. Разочарован в Леди Баг и завидует Суперкоту. Идеальная формула для мести. Лети, мой маленький Акума, и вселись в него. Здравствуй, двойник. Мое имя Бражник. Если ты избавишься от Суперкота, то займешь его место, и Леди Баг станет твоей. От одной этой мысли хочется мурчать. Да где же он? А что ты на меня смотришь? Я его не ел, честно. Как же тут прослушать сообщение? Дом? Это Эдриан, он ищет свой телефон. Что если он его отследит, узнает, кто стащил, тогда меня арестуют за воровство, я проведу жизнь в тюрьме, и что самое страшное, так и не схожу с ним в кино. О, Маринет, надо пересмотреть приоритеты. Согласна. Иногда просто невозможно быть одновременно и Маринет, и Леди Баг. Привет, это автоответчик, оставьте сообщение. Наверное, оставил в зале. Я просто краду картину, не обращайте внимания. Надо снять на камеру! Экстренный выпуск новостей. В Лувре произошла невероятная кража. Видео очевидцев доказывает, что наглым воришкой оказался всенародный любимый герой Суперкот. Эта картина просто шедевр. Суперкот?
Он взялся мне подражать, да еще и так бездарно. Спасибо, Джейди. А теперь о погоде. Конечно же, у Эдриана крутой современный навороченный смартфон, и я не пойму, как он работает. Может быть, будет проще, если ты снимешь эти перчатки? Я оставлю отпечатки пальцев? Ну уж нет. Получилось? Почти. Я еще не стерла сообщение, но процесс уже идет. Ты что, стащила телефон? Да? Нет? Точнее, я хотела его вернуть. И вообще, где ты? Мне нужна твоя помощь. Я не могу. Жду подробностей об ограблении суперкота в Лувре. Что? Кто-то ограбил суперкота? Нет, подруга, ты что, не слышала? Суперкот пришел в Лувр и украл Мону Лизу. Средь бела дня. Наверняка скоро появится Леди Баг, и я не хочу это пропустить. Не волнуйся, я скоро приеду. Ладно. Суперкот способен на многое, но не на воровство. Пора перевоплощаться. Тигим, давай! Вау, спокойно, ребята. Вы нас перепутали. Тут... Меня зовут Маринет. Я обычная девочка, живу самой обычной жизнью. Но кое-что обо мне не знает никто. Это моя тайна. Чудо вокруг, лишь оглянись, лишь присмотрись, не пропусти. Чудо вокруг, лишь обернись, дружба, любовь уже в пути. Чудо вокруг. Может, пригласишь его в кино? Да, Тики, ты представляешь этот разговор? Привет, Эдриан, не хочешь пойти? Да. Вот именно, я не смогу. Как только я его вижу, у меня сразу подкашиваются ноги, и я падаю в обморок. Но, с другой стороны, если ты не будешь его видеть, ты сможешь нормально поговорить с ним. Наверное. Есть выход, Маринет. Называется телефон. Тебе только нужен его номер. Я знаю, у кого есть номер Эдриана. Ты наверняка превзошел себя, Тео. О, это честь. Я так хочу познакомиться с Леди Баг. Надеюсь, она подпишет фотографию, которая вдохновила меня. Ну где же они? Леди Баг и Суперкот уже должны быть здесь. Слушай, импровизация — это не твое. Читай по написанному. Но все учителя говорят, что я читаю без выражения. Так выучи текст. Все просто. У тебя получится. Только не импровизируй. Ясно? Забудь, у меня ничего не выйдет. Поздно. Уже набираю. Привет, это автоответчик. Оставьте сообщение. Сработал автоответчик. Оставь сообщение строго по тексту. Привет. Автоответчик Эдриана. Это Маринет, у которой сообщение для тебя, конечно, ведь это твой телефон, так что... Позвони мне, до встречи, пока. Что? А что я должна была сказать? Привет, красавчик, это Маринет. Я хотела пригласить тебя в кино, но я настолько от тебя без ума, что могу говорить с тобой без заикания только по этому несчастному телефону. Ну, глупо же, правда? Чтобы прослушать сообщение, нажмите 1, чтобы стереть, нажмите 2. Жми 2. Сообщение сохранено. Всего хорошего. Все не так плохо, как ты думаешь. Ладно, плохо. Но ты же собиралась когда-нибудь ему признаться? Так или иначе, есть и плюс. Больше никаких секретов. Автоответчик записал все, что я наговорила. Подумаешь. Я назвала его красавчиком. Нельзя, чтобы он услышал это сообщение, Аля, иначе я сгорю со стыда. Ладно, у меня есть идея. Если сработал автоответчик, значит, Эдриан занят. То есть ты сможешь успеть добраться до его телефона. Интересно только, где он? На тренировке. Он на уроке фехтования, поэтому он мне не ответил. Урок закончится через 22,5 минуты. У тебя точно крыша поехала. Ты знаешь об этом? У вас одно новое сообщение. Пойду выпью воды. Я сейчас.
Плак, обжора. У тебя одно новое сообщение. Так, дай-ка проверить автоответчик. О, незнакомый номер